that was a resident of the area that was just under control of Ukraine forces. I mean, these are the people that live this. I mean, it's crazy and hard as it is to believe that Ukraine can tuck false flags and target the villages that they control. This is the words of the people that are living this. I'm here on this side of the contract, and I have to show you the facts I see and the things I hear from the people that live it. So you should watch reports, as I always say, from every side of every contact line and make your own opinions. But these are the people that are living it. This is what they have to say, and I'm going to keep bringing you these facts and the things that people say about what has happened and what is happening and what should happen. So please like this video, share across on social media, and remember, I'm an independent crowdfunded journalist, so you can put my work with the link on the screen or in the description. Говорят, я же не знаю, что они хотят от этих мирных людей. Мирные люди там, они не выпускают, вот в село, они с села. Они зажали их там, наверное, что они с ними там делают, не знаю я, не знаю, очень обидно, очень страшно. Что могли бы вы сказать тем, кто держит там людей, вот азовцам, которые там в Мариуполе находятся? А что им сказать, если они люди, если они не нелюди, они должны воевать, воюют военные, военные воюют. А гражданские, как это, зайти в дом? Из дома, с гражданского стрелять, спасаться, ну как-то спасать, уже наладьте, уже это сделать. Во-первых, отпустите людей, которых вы держите. Почему вы держите людей? Что вы из этих людей будете иметь? Вы их выставите перед собой, чтобы их стреляли в их? Для чего вы их держите? Ну, это для них как защита своего. Никогда не думала, что Украина будет бить свой народ на уничтожение. Это страшно. Тот кошмар, который мы пережили последние трое суток. Это не передать никому. Они просто хотели стереть село с лица земли. Так, и тем более мирные жители погибли. Среди нас был мужчина. Он вышел в туалет и погиб. Как раз возле подвала. Под обстрелами его в подвал затащили. В подвале он умер. Сутки мы в подвале жили, ну как жили, были вместе с покойником. Это кошмар. Я не знаю, это самый настоящий геноцид был. Скинули информацию, что вы в гуманитарной, пробуйте, вы пробивайтесь. У нас все страх и риск, у меня детей. И как? Скажите, когда ехали? Как? Страшно. А вы как будто еще пропускали нормально? Ну, мой муж, он россиянин. С трудом. Далее выбежали, смотрели долго, допрашивали долго. Вы видели документы русские сразу же, что эти катастрофы категорически. Так. Ну, пропустили, да. Мы ехали, конечно, с трудом. Переживали, чтоб какие-то как свои же спины. Это самое страшное. Nous sommes le 13 mars 2022 à Volnovakha. Je vous montre vite fait. Voilà, il y a des engins de l'armée ukrainienne qui sont juste derrière moi, qui ont été totalement détruits. Et regardez où est-ce qu'ils se trouvaient, juste en face de maisons. Voilà. Donc les soldats ukrainiens se sont installés près des maisons pour tirer, en sachant que les tirs de réponse pourraient faire des victimes parmi les civils. On a discuté avec le médecin principal de l'hôpital, qui est derrière moi, qui nous a expliqué que les soldats ukrainiens avaient installé leurs engins sur le territoire de l'hôpital pour tirer sur la mise populaire de la RPD, en sachant pertinemment là aussi qu'il y aurait des tirs de réponse. Heureusement, il n'y a pas eu de mort parmi les patients qui se trouvaient dans l'hôpital. Ils ont réussi à tous les faire descendre dans les sous-sols à temps. Sous-sols d'ailleurs d'où les civils ont été chassés par les soldats ukrainiens au bout d'un moment, qui sont littéralement installés
dans les sous-sols. On a retrouvé les corps de plusieurs d'entre eux. Voilà comment les soldats ukrainiens traitent la population civile des zones qu'elle occupe dans le Donbass. Voilà. Il y a des gens qui nous ont dit qu'il y avait des personnes qui avaient réussi à évacuer, mais ils savent pas du tout s'ils sont arrivés à destination ou pas. C'est-à-dire, est-ce que finalement, au checkpoint, les soldats ukrainiens les ont laissés passer ou pas. Mais il y a des gens, en tout cas, qui ont essayé. Donc, ça va être une info importante à vérifier, savoir s'ils ont laissé passer les gens. Entre autres, des gens qui, semble-t-il, se dirigeaient vers Zaporogé ou pas. Voilà, donc c'est ça la situation. La ville, elle est complètement dévastée. Vous le voyez derrière moi. Vous voyez l'état des maisons. Il y en a qui sont complètement détruites. L'hôpital, il est complètement ravagé. Vous le voyez là derrière moi. L'hôpital, il est foutu. Les maisons derrière moi sont foutues. Voilà, toutes ces maisons. Là. Листа вообще. Вы за активистов? За активистов, конечно. Я просто хотела спросить, как вы думаете, если здесь вот просто сказать два слова, меня за это сейчас арестуют или нет? Вас уже задерживают. С ума сойти. С ума сойти. Вы это видели, нет? Вы снимаете только оппозиционеров, да? Всех снимаю. Всех снимаете. Ну а вот у кого есть другое мнение, вы тоже их снимаете? Конечно, всех снимаю. Ну а тех, кто, например, не выходит на митинги и кто считает, что военная операция, которую развернула наша страна, вы их снимаете? Да. Все мнения показал. Вот я тоже хочу высказать тогда свое мнение. Скажите. Меня устраивает то, что... Это шок-контент. Человек пришел сказать, что ее устраивает. Видимо, Владимир Владимирович и все остальное. Она и не постояла нескольких секунд. Из ваших дворов солдаты вооруженных сил Украины стреляли по объектам жилого сектора, я не очень понимаю. По городу, да, по той стороне города и по центру, а оттуда стреляли по своему же городу? Зачем? По своим же людям. Так они знаете, что сделали? Они сначала, когда техники их было у нас не так много, на нашем, да, вот по районе, они сначала массированно обстреливали наш район и говорили, что это россияне обстреливали. Мы что видели, откуда что летит? Мы что видели, понимали, что происходит? Мы что видели своими глазами. Мы не спали днем и ночью, почти 10 дней мы были под массированными обстрелами. Мы видели, что откуда летит. И они обстреливали сначала просто несколько дней, два или три дня, мы уже просто немножко потеряли, обстреливали именно жилые кварталы. А зачем? Просто утюжили их. Зачем? Для того, чтобы, наверное, собрать людей побольше в центре города. Или картинку всему или миру картинку, показать, да. Как Россия и ДНР убивают мирных жителей. Они считают, что наступление именно с этой стороны, то есть, чтобы сделать вид, что это российские войска.